Всем привет! Сегодня я хочу рассказать вам про сетевой фильтр от Xiaomi. Такой вот фильтр на 3 вилки и 3 USB порта. То есть вещь вполне удобная, на мой взгляд. Компактная, небольшая. Размер ее 23 сантиметра. Длина и ширина 4,5 сантиметра. В чем удобен он? То есть сюда можно воткнуть любую вилку, любого стандарта. То есть американскую, европейскую, китайскую. В принципе, вещь компактная, можно взять с собой куда-то в поход. Ну, если вы ездите, путешествуете. Но не брать с собой зарядки, блоки питания. Можно взять с собой USB кабельки и втыкать их просто в USB разъемы. По характеристикам. По характеристикам у нас здесь, что касается розеток, то есть здесь 2500 Вт и 10 ампер выход. То есть, ну, что могу сказать? Я включал сюда чайник, микроволновку одновременно. В принципе, выдерживает, не греется, потусторонних там подозрительных запахов нет. Что касается USB портов, тут у нас получается 3 порта, максимальный выход 2,1 ампера и максимально на 3 порта 3,1 ампера. То есть по 1 амперу на порт, если, то, допустим, 3 устройства будет. Так, что касается длины кабеля. Длина кабеля здесь 1,5 метра, где-то около 1,5 метров. Так, ну давайте проверим. Так, возьмем вот такой вот тестер. Так, 5,2 вольта. Так, возьмем нагрузочное сопротивление. Сейчас у нас стоит на 1 ампер. 0,95. Ставим на 2. 0,84. В принципе, все нормально выдает. Так, ну давайте нагрузим его. Так, вот возьмем планшет. Это у нас куб i6. Так. Поставим его на зарядку. Возьмем телефон. Это у нас Oukitel U8. Ставим его на зарядку. Ну, посмотрим по нагрузочному сопротивлению, что у нас покажет. 2 ампера. 1. Так, а ну-ка попробуем по-другому. Подключим нагрузочное сопротивление. Так. И возьмем от планшета. Итак. Что у нас? 0,65. 0,7. Ну, так. Включаем на 2. 0,30. Ну да, получается как раз 2 ампера берет нагрузочное сопротивление и делится на планшет и телефон, и, видимо, вот по 0,3 ампера. Так, ну-ка посмотрим. Телефон. Так, извините, села батарейка на камере.
Итак, посмотрим вот на телефоне, что у нас получается. 0,80. Так, вот он берет 1 ампер. Ставим на 2 нагрузочное сопротивление. Ампераж падает. Ага, нагрелась. Ну, в принципе, вот так понятно, да? Что здесь максимальный выход 3,1 ампера. Уберем всю эту лапшу. Максимальный выход 3,1 ампера на все 3 порта одновременно. То есть и максимальный выход одного порта 2,1 ампер. Все, вот так вот. Выглядит сетевой фильтр. Что хочу сказать. Основным минусом вижу только вилку. Потому как использовать ее очень неудобно. Хоть и есть вот такой вот переходник, но у меня дома все розетки с заземлением, и ни в одну розетку этот переходник не входит. Вот с такой вот трудностью столкнулся. Кое-как нашел дома тройник без заземления. Ну и вот через него подключал. А так, сборка отличная. В принципе, к Xiaomi компания уже известная своим качеством. Нареканий никаких нет, работает все отлично. Что хочу сказать. Ну, удобная вещь. Особенно для тех, кто заказывает много из Китая, в принципе, и не хочет использовать переходники, так как, допустим, вот обычные китайские блоки спокойно сюда входят. Также есть USB порты, то есть также удобно, допустим, взял куда-то поехали, взяли с собой. Ну и не тащить с собой кучу зарядников. Есть, конечно, варианты, то есть вот от Tronsmart просто на 5 USB портов. Ну, это, в принципе, кому как удобно. На мой взгляд, Xiaomi, в принципе, хороший сетевой фильтр. Вот, в принципе, все, что я хотел сказать по нему. Все, всем спасибо. Подписывайтесь на канал. До свидания.